Ребята под плиту подготавливают, вяжут арматуру. Всем привет! Сегодня уже 18 июля. Кто смотрит видео первый раз, зовут меня Владимир. Строю домик и стараюсь периодически показывать строительство, этап строительства дома. Сейчас мы, напоминаю, строим одноэтажный дом в Подольском районе. Сейчас начинаем уже практически делать крышу. У нас будет плоская крыша. Ребята сейчас уже обложили трубы кирпичом. Вчера уже залили бетон туда в трубы. В общем, работа у нас идет. Давайте сейчас прогуляемся по стройке, посмотрим, что они сделали. И что сейчас делают соседи. Проезжают мимо вот этого домика. Я сегодня тоже приехал, полетел у нас электропила полетела. Сейчас поехал, другую привез. Уже цепь купил. Сейчас давайте вставлю видео, как ребята работали. Начинали обкладывать трубы, и потом уже прогуляемся. Пройдемся. В общем, приехал в понедельник. Ребята начинают уже трубы обкладывать. Смотрите, одну уже обложили трубу кирпичом. Сверху мы оставляем. Сейчас покажу, я подойду поближе. Вот видите, мы какую большую заливали плиту на камине сверху. Вот это все залито. Перемычка. Там отверстие вот для выхода горячего воздуха. И сзади еще 2 отверстия. Подняли под уровень балок кирпич. Сейчас Даврон начнет обкладывать трубу уже кирпичом. Уже узкая пойдет, уже 52 на 52. 2 на 2 кирпича. И будем заливать раствором. Там где-то по 5 сантиметров раствора будет по кругу бетона. Здесь уже ничего с этой трубой не будет. Все будет защищено. Все балки тоже будут защищены от нагрева. Такой толстый слой. Ну, он будет чуть-чуть прогреваться, тепленький, но ничего такого не будет. Вот так, сейчас вот Кубир начнет вот эту трубу обкладывать. Сейчас я дойду. Да, мне вот говорят, вот грибок весь, на самом деле чернота, это просто когда брус лежал в пачке. Эта чернота сейчас обсохнет, и с ней ничего не будет. Вот у меня дом я 15 лет назад строил. Вот точно так построил. И все под крышу сейчас залезаешь, все так же осталось. Вот одинаково точно. Если сухо, все, нет влаги, он уже дальше никуда не идет. Все останавливается и все. А здесь уже все будет закрыто, все будет сухо. Так, ну вот, ребята тоже обложили эту трубу. Сейчас отсюда, наверное, лучше покажу ее. Сейчас вот здесь подготавливаем обкладывать кирпичом. Все здесь уже обложили. Вот мы оставили сверху. Это вот у нас нержавеющая труба идет. И пластиковая. Это пластиковая, это вентиляция. Нержавеющая, это тоже вентиляция, но на всякий случай для котла, если вдруг мы захотим с прямым выходом сделать котел наверх. Но у нас будет коаксиальный, это так, на всякий случай мы заложили нержавейку туда. Если уже захотим поменять котел, то в любой момент можем поменять. Или можем 2 котла поставить, на самом деле, газовых. В домах просто бывает зимой летит один газовый котел. Вот я товарищу установил 2 котла газовых. У него есть запасной. Один прямоточный, один коаксиальный. То есть, если что, вдруг он перекидывает просто сразу и все. Если вдруг все ломается, перестает работать, то есть без проблем. Все, раз перекинул, запасной котел. Ну, а вот здесь вот сейчас Акубин начнет выкладывать тоже трубу. Тоже, ребята, кирпич заготовили. Сейчас вот Даврон тоже закладывает. Кирпич заготавливает.
Нижние ряды мы сейчас сделаем плохим кирпичом. Потом уже хорошим будем выгонять. Тоже смотри, Акубер, вот отколотый кирпич вон есть. Его на низ можно поставить, да. Получше кирпич уже на трубу. Красиво у нас все было. Вот так вот. Сейчас, видите, нас немножко трубы держат, и мы не можем крышей заниматься. Но как только ребята выложат трубы, потом зальют туда бетон, и сразу начнут, Акубер начнет углы устанавливать, углы, и потом уже будет парапет делать по кругу. Первым делом сделаем парапет по кругу, это я уже покажу. И потом уже начнем наклон вести. Стропила, уже покажу. Там наклон будет, по-моему, 4 сантиметра на метр. Так, ну вот, что у нас изменилось. Вот я пилу привез. Цепь надо поменять. Сейчас, смотрите, какая золотая цепь. Красота. В общем, песочек нам новый привезли. Сейчас я тоже привез гидропароизоляцию. Еще нам привезли вот целая пачка. У нас здесь 80 листов USB 12. Мы накрыли сразу, чтобы не мокло. Кстати, была такая жара, прям дождей не было. А вот сегодня прям уже обещают дождь. И вот с утра облачно. Смотрите, ребята выставляют брус. Вот прям углы выставили сейчас. Обкладывают сразу блоком. Уже по кругу почти сделали. Давайте пройдемся, посмотрим. Такое ощущение, вода, как будто дождь был. Может, ночью и был дождь. Тогда, смотрите, здесь уже тоже вывели на угол брусы. Ну все, уже практически все. Акубер, привет! Уже практически закончили все. Обкладываю. Сейчас уже будем начинать парапет делать по кругу. Давайте зайдем в дом. Сначала с этой стороны пройдем, а потом уже залезем на лестницу. Все. Даврон, как дела? Хорошо. Все, здрасте. Привет. Это вот парень местный, косит там траву. Зашел в гости. Сейчас обкашивает участки, ходит по кругу. Даврон, а что, дождь был, да? Да, смотрю, все мокро. Ребята уборку сделали. Посмотрите, все у нас здесь убрали. Чистота, порядок. Я думаю, что там мешки с мусором уже заготовил у меня. Да, сложили здесь доски. И как чисто уже. А палубки пока мы не снимаем нигде. Пускай стоят, они нам не мешают. Потом снимем. Везде уже убрались, уже чисто. Хорошо. Вот он наш уже камин, уже труба выросла. Все, уже они залили бетоном все трубы. Вот здесь сейчас уже докладывают блок. Да, приходится углом резать блок, потому что, сейчас увидите, там на угол пошли. Здесь уже все 200-ми гвоздями большими пробивают, если видно. Вот они, огромные гвозди. Так что вот так вот выглядит все у нас. Вот тоже у нас труба здесь пошла. Ну и камин. Все, камин у нас готов. Кто-то мне пишет, типа надо на высоту 40 сантиметров, кто-то на высоту 8 сантиметров. Ну, во-первых, мне так удобно. Вот мне удобно, чтобы он низко был, этот камин. Вот, чтобы он горел, чтобы он полностью забирал холодный воздух снизу. И если у меня, знаете, выпадает отсюда, дрова выпадают, иногда бывает, выпадают дрова, что она падает и рядышком прям вот на пол и никуда не разлетается. Если я выше поставлю, она упадет, у меня вывалится, разлетится по всему дому. Так что, мне удобно. Я не знаю, я люблю вот так сочетание такое, что снизу камин
И потом будет красивый такой вот портал, выложенный плиткой, ну, как вот у меня дома. Ну, мне так нравится, не знаю. Ну, ставьте выше, если хотите. Нет, мне там пишут, там надо 40 сантиметров, 80 сантиметров. Ну, 20 сантиметров я поднял, все. У камина есть свои ножки, вон они, смотрите, стоят. Их даже можно устанавливать. Этот камин, в принципе, он устанавливается даже без... Можно не обкладывать кирпичом его. Просто ставите на металлический лист, ставите этот камин и выгоняете трубу. И топите. Я видел людей, которые даже не обкладывая топят дом. Все нормально. Все, ну, в принципе... Каждый человек делает так, как хочет. Мы вот так вот делаем. Мне так нравится. Не хочу я выше его ставить. Вот так. Все. Здесь вот тоже. Но здесь у нас под вопросом, кстати. У нас, видите, два отверстия нижних, два верхних. Здесь будет шкаф. Я думаю, может быть, даже заложу вот эти два отверстия с этой стороны. И шкаф сделаю. А вот эти два будут работать. Отверстия. Может быть, даже расширю их чуть-чуть и оставлю здесь. А те заложу, чтобы в шкафу, в принципе, не было такого нагрева. Ну, посмотрим. Еще так у нас вход. Здесь тоже ребята разобрали. У нас здесь кирпич оставался. Все убрали. Пока опалубку мы не снимаем с нашего ригеля. Все отлично. Держится. Брус на нем стоит тоже. Подпорки будут стоять месяц до полного затвердевания. Везде, вот где на больших вот пролетах у нас подпорки будут стоять месяц. И потом мы их уберем. Ну, уже осталось дней 15 всего. Потом, когда крышу закончим, мы уберем эти подпорки. Так, ну пойдем залезем наверх. Прогуляемся. Борщевик опять у нас начал расти. Надо, конечно, бороться с ним. Тут знакомый приезжает и говорит, выкапывал у себя на участке борщевик. Приветствую. Соседи приехали. Так, ну все, залезаю наверх. Привет, Руди. Так, ну будем ходить теперь. Смотрите, у нас стена 50 сантиметров, напоминаю. Блок мы уже выставляем на кирпич. Потом с этой стороны блок промажем клеем. Уже просто чтобы защитить его от влаги. Но на самом деле он под крышей, уже ничего тут страшного не будет. Меня тоже ругают. И блок мы кладем сейчас на клей. Приклеиваем. А между блоком и брусом мы делаем пену. Запениваем пеной. Меня тоже ругают. Говорят, надо, говорит... гидроизоляцию надо делать. Смотрите, у нас блок будет под крышей. Здесь все продувается. Он будет всегда, брус, он всегда будет сухой, и с ним ничего не случится. Понимаю, когда там вы на фундаменте это делаете, он тянет влагу снизу, и поэтому надо, конечно, прокладывать гидроизоляцию, и то лучше не оборачивать. Когда вы оборачиваете брус вокруг, он у вас начинает гнить в тот же ночь, когда проходит. Здесь разница температур проходит. То есть днем 30, ночью 20, 10 градусов разница температуры. Все, под ним брус начинает потеть, если гидроизоляцию обернуть. И я даже разбирал, вот несколько, у меня там видео есть, мы были, на особняк покупали. Там у меня друг покупал особняк переделывать. Вот балки там реально заложены все в обычные стены. Старый, там, какого-то 900-го года. И балки не отгнили, они все нормальные в камне, с камнем они абсолютно, только они отгнили вот здесь, где на них капал дождь, они начали гнить. И еще ездил там в дом, где, наоборот, ребята обернули брус гидроизолом, и у них начал гнить он прям вот в точках, где обернуто. То есть там начинает брус сразу потеть, начинает сразу гнить. Ну, вот здесь тоже, смотрите, уголки уже выставили. В принципе, все аккуратно Акубир впилил. Вот, брусы. Вот угловой брус. Здесь все у нас. И брус, кстати, остался. Вон, еще 5 штук. То есть я посчитал, и лишний остался. Ну, отлично. Когда лишний остается, это хорошо.
пойдет на барбекю куда-нибудь и все еще. Ну и все, сейчас ребята начинают уже скоро парапет делать. И уже будем показывать, как они сделают парапет. Да, кстати, по кругу можно заходить. Здесь уже можно. Это вчера, мне кажется, сделано. Смотрите, вот здесь вот у нас, опять же, это будет холодная зона. Поэтому блок положили по кругу, где будет тепло. Здесь мы не будем. Здесь пускай продувается. Зачем нам здесь блок класть? Если бы, конечно, мы второй этаж начали делать здесь, конечно, я вот здесь тоже заложил бы. Да, если, в принципе, балкон можно и не закладывать. Все. А вот здесь, вот видите, он же смещен у нас этот, на 20 сантиметров. Вот это вот уже будет утеплитель заходить сюда. То есть утеплитель будет на 20 сантиметров на стену заходить. Минвата. То есть он снизу не будет продуваться никак. Бывает, положат вот ровненько, и по этой щели продувается очень сильно. Здесь наоборот, со смещением, и ничего продуваться не будет. Так, здесь, смотрите, вот этот угол тоже. Все у нас здесь вот прикручено. 14 шпильки стоят. Вот. Здесь 2 шпильки, здесь 2 шпильки. Короче, по кругу 16 шпилек у нас проходит. Вот. Ну, вот такая красота у нас уже. Так, по трубам что у нас? Трубы уже все залили. Видите, сверху у нас торчит. Вот нержавейка торчит. Как-то мы сделали, что она не торчала, а ниже. Кирпичом выложили чуть выше. И все, кирпич сразу начал разрушаться. То есть подходит теплый воздух, нагревает кирпич, он тоже остывает, потом намокает и начинает разрывать. Поэтому трубу мы все вывели выше. Везде и вентиляция выведена выше, все выведено выше. А вот это вот еще, смотрите, это отдельно мы вывели канализацию. То есть там вентиляционные трубы, вентиляция с ванной идет, потом 2 трубы это на кухне, потому что площадь большая, 2 60-е трубы, 160-е трубы стоят дальше. И рядом вот канализационная. На канализационную мы отвели в бок, чтобы с канализации не заходил обратно в трубы воздух. Не было запаха. Просто бывает такое, что вы сделали, и у вас рядом для канализационной вытяжки стоит труба, она затягивается в обычную вытяжку. Поэтому ее вывели. Ну, смотрю, вот ребята уже там. Да, и сейчас мы, кстати, съездим, посмотрим, что там у друзей происходит. Они уже подготавливают под плиту. Тоже у них заливка уже скоро. Ну, сейчас пройдемся к ним. В общем, ставьте лайк, если нравится видео, подписывайтесь на канал. Мы сейчас еще продолжим. К ним зайдем. Там к ним и босс приехал ихний. В общем, все снимем и покажем. Так. Что, ты уже новый пистолет, да, взял, Акувер? Ну, нормально. Все уже, да, сделали, брусы? Все, вот, заканчивали пеноблок, да. Парапет делал, да? Парапет я обрешетку начинаю. Обрешетку какую обрешетку? Снизу, что ли? Снизу, да, надо обшивать. Это мы оттуда будем потом начинать обшивать потихоньку и сзади обшивать, когда листами будем накрывать, может быть так, потихоньку, там, чтобы утеплитель не намок. Ну хорошо, да. Посмотрим. Ну, возьмем несколько брусов, допустим, раз сюда. Ну, посмотрим как. Ну, да. Сейчас мы решим. Ну, сначала надо обрешетку и сразу потом на обрешетку вот эту выставлять. Сверху, да. Да. Боковые сначала поставим, стропила. Ну, так, в первую очередь боковые заканчиваем, Да. потом Да. начинаем. Так, ну и подъехал к друзьям. Посмотрим, что у них тут происходит. На стройке. Тоже они здесь выводили коммуникации, проводили. Закладывали трубы. Все, выводили. Провода еще не выводили. Но потом в трубах будут проводить. Привет, ребят. Привет. О, ребята загорают. Это у меня все одетые, а здесь все раздетые. Здесь жарко, у нас холоднее. Так, ребята, смотрим,
Ой, ячейку такую хорошую. 20 на 20 провязывают. Мощная будет. Молодцы. Положили вот такую пленку для гидроизоляции. Причем снизу рубероид положили, потом, вот он даже видно, рубероид, потом, вот у них, сейчас покажу, рубероид идет, вот, потом утеплитель, 5, а потом уже вот это для гидроизоляции. Не помню, как он называется, честно. Так. Ну, мощную делают сетку, молодцы. Прям укрепляют все конкретно. Красота. А потом подставки будете ставить, да? Не тяжело будет потом поднимать ее? Она тяжелая. Ну, сами смотрите. Вот, так, тоже вывели вот под коммуникации все. Ну, у них будет много. У них и биде будет, и туалет, и душ, и здесь у них будет 2 ванны на 1 этаже, 2 ванны на 2 этаже. Там еще под вопросом может быть и 3 ванны на 2 этаже. В общем, молодцы. Красота. Вот здесь вот для кухни выводы сделали. Сразу в стене пойдет наверх вентиляция. Для камина заложили тоже вентиляцию. Все сделали, приток холодного воздуха для камина. И лишний утеплитель даже остался. Не, ну он пойдет там везде, вокруг окон, вокруг дверей. В общем, вот так вот. В общем, если нравится, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Будут новые видео. У нас еще очень много чего делать. Строить. Еще, наверное, через дней 20 новую стройку начнем. Нашу закончим. Надо крышу доделать. И все. И вот, смотрите, отсюда прям даже все видно. Наша стройка. Видно, что ребята делают. Они сейчас начинают парапет делать вокруг. Но это я уже в следующий раз покажу. Все, всем пока.